ребята, уважаемые педагоги, родители, гости, дорогие соотечественники. Мы пришли костей встречать, хлебом солью привечать. Нам на радость погостите столько, сколько захотите. Есть у нас такой обычай, с детских лет он нам привычен. С хлебом да солью всех гостей встречать. Низко в поле поклониться, чем богатым поделиться. За столом по-русски щедро угощаться. Хлебом да соль, счастье и любовь. Есть румяные блины, ваши стороны равны. Не в сметана или джем, разбирайте, хватит всем! Что за праздник без блинов? Надо так, без лишних слов! Блины масляные, маслом смазанные! А не попробовать ли нам блинов? Попробуй, да других угости! Отдам народ блинами угощать! Песню слушайте, да блины кушайте! Моя старшая сестрица, ведь блины там мастерица. Ой, блины, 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 блиношки мои. Ой, блины, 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 блиношки мои. Пора масленицу звать! Душа ты наша масленица! Приезжай к нам в гости на широкий двор! На горках покататься, в блинах поваляться, умом повеселиться, речью насладиться. Ой, масленица Кривошейка, встречаем тебя хорошенько. Это значит, все ушли все беды да печали. Пора и нам с народом.